Пока ребята спят, я встаю раньше. Вот. Взбодрил костерочек. Там еще угольки были тепленькие. Вот это у нас, так сказать, пищеблок, кухонная зона. Поставил чайничек на огонь. Пускай он сейчас тут у нас пошепчет. Чайник намоленный, я уже не знаю, сколько ему лет, 15, если не больше, уже прошел Крым и Рым, как говорится, все. Вот такой вот импровизированный у нас стол. Все из подручного материала. Мед, там сметана, в общем, все, что есть, все здесь. Всем добра, подписывайтесь на наш канал, всегда свежие новости с колес. А еще и будут скоро кухонные новости. Сибирские экспедиции и Владимир Наймушин с вами. Всем добра.